В один момент я подумал, что это самый важный момент, самый важный турнир и самый важный матч, который мы сыграли. И за все время то есть, должна была собраться эта концентрация. И у нас получилось это. И мы сделали рывок, догнали соперников, ну и в конце дожали. Ну и еще нам помогло наставление тренера уцепиться любыми силами за Э, за команду, догнать их и выиграть на одно очко. Но получилось немного лучше, выиграли на три. Ну вот так. Скажи, у тебя был бывал такой матч, когда удалось два овертайма, когда Нет, два овертайма было первый раз. Такая напряженная игра была первый раз, действительно. Но скажи, я вижу, как думаешь ты об организации? В принципе, Наталья в этом сезоне, она прогрессует в плане организации в Да, я думаю, прогресс есть, и он большой. В прошлом году такого, например, не было. Но мы играли в Лиге Б, ну, в лиге имела немного послабее, потому что мы играли первый год, и мы должны были пройти в группу А через отбор. Но такого, конечно, организ... такой организации не было. То есть в этом моменте Лига преуспела. Мы сначала были удивлены, что финал будет именно в этом городе. Мы думали, будет или в Киеве, или у нас, в Харькове. Но как бы, решение, что финал будет проводить, проводиться в Коростине, ну, нас немножко удивило. Но потом мы, мы подумали, что это не должно нас как-либо как ослабить. Мы должны были сыграть на все 100. И у нас это получилось. сыграла коростым. Да. Мы сыграли злую шутку подсознания. Я вам перед этим говорила. Они выиграли у этой команды дважды около 30 очков. И как бы вести 17 очков, дважды вести 17 очков. И вот это вот подсознание, что они, мы все равно выиграем, вот оно с ними сыграло злую шутку. Где-то не доработали в защите, где-то в нападении пропустили пару раз мячи, сделали не то, что просила я сделать быструю атаку через коридор, они дальние начали швырять мячи. И это, в общем, дало свой результат. Да, конечно, интересно, три четверти сыграли два дополнительных две пятиминутки. Но я не могу сказать, что я счастлива и довольна. Конечно, огорчена. Я, конечно, ребята огорчены, потому что они очень здорово прошли весь сезон. Просто здорово прошли, учитывая, что мы еще и подключились на один так, тур позже всех остальных. Замечательно прошли все сезон, практически у всех они выиграли. И вот последняя игра вот так сложилась неудачно. Ну, я повторюсь, но говорю, то, чего я боялась больше всего, потому что это дети, и сознание у них еще такое неустойчивое, и вот это с ними сыграло то, что они так. Пустили игру. Я уж, честно говоря, думала 17 очков, мы спокойно наберем дальше и все. Ну, не получилось. Ну, ничего. Встретились две команды, которые, они молодцы, а они ушли, наши все, так сказать, неудачные. Стороны воспользовались, семьи. молодцы, я их поздравляю от всех души, потому что команда действительно хорошая. И, в общем-то, на площадке встретились два достойных соперника. Финал более чем первый вершин нашего сподевания, потому что такого драматизма, такого накала борьбы э, трудно было ожидать. Мы ожидали, будет трудная игра, команда Юнис очень хорошая. Игроки опытные, техничные, грамотные. Играть с таким соперником очень приятно, но ну и тяжело. Вы сами видели игру. Основное время два овертайма и, в принципе, победить могла любая, любая команда, как мы, что мы сделали, так и команда Юнис. Вот. Ну, а если так оценить сезон в целом, то команда постепенно наращивала свой опыт, мастерство. Вот ребята тренировались хорошо. Вот И нужно сказать, что эта команда еще начинала путь к победе пять сезонов назад. Мы выступали в дивизионе Б в том году была команда. Украина, Сдюшор Украина, победитель. Команда «Авантаж Политехник» заняла второе место в дивизионе «Б». В этом году была создана сборная команда из этих двух команд. Вот. И, как показывает, практика, как показывает практика, эта команда имеет все шансы и в будущем завоевывать места высокие не только в юношеском, но и в мужском баскетболе. Всем ребятам спасибо, и они очень рады. Так, досвід, звичайно, був корисний, але, на жаль, ми не чемпіони, і цей факт досить журить нас і ще буде журити, але дійсно це добрий досвід. і Сподіваюся, що в подальшому ми будемо прогресувати. Ми Треба вчитися на своїх помилках, буде, проаналізувати гру. І вже будемо. Але висновки шкода, робити. Але шкода, що це останній чемпіонат, і я не знаю, що далі. То я 94-го року, це вже остання гра, останнього чемпіонату. І... І ми другі. Дуже прикро програвати такий матч. Дійсно, ми виграли у них були... в регулярному чемпіонаті два дві гри Да, А тут ну, просто це, мабуть, це для них була мотивація більша у нас виграти. А ми трошки, напевно, зарано. Я не можу сказати, зарано. що ми навіть... ну, Я не думав про таке, що ну, зараз ми їх просто виграємо, обіграємо дуже легко, але може це було на підсвідомості моїй, але ну, сталося так, як сталося. Це баскетбол, тут все трапляється. Ціле життя на майданчику, і що вже поробишся. Що? Далі вже дорослим баскетболчика до граваться, як такі поєдинки загортовують, напевно. Ну так, так, дійсно. Ну, це великий досвід, І Зараз, я не знаю, зараз немає, ну, не відчуваю собі сил працювати, але я думаю, що найближчими днями вони знайдуться, сподіваюся. До того ж завтра в мене ще гра в іншій лізі. Сподіваюся, що сили знову прийдуть. Для мене це теж буде досвід, адже я ну, на рік молодший і в цьому році теж, мабуть, по, ну, пройдемо фінали по 95-му року, тому це буде досвід для мене. Тобто Євген це ще не остання гра на любов. Я йому дуже заздрю з цього приводу.